Мы в горах. А теперь мастер-класс. Я Наруто. Смотрите, как я сейчас расквитаюсь с этим цветком. Я думала, ты тот цветок имеешь в виду. Я тот имею в виду. Давайте кинем лобовое стекло машины какой-то. Блять, подержать наши бананы. Бросать свою клубничку. Сейчас будем кушать опять в нашей кафешке, а потом в 2 часа у нас параглайдинг. Будем прыгать как с парашютом. Реально, кто первый будет. Давайте на ИФА сейчас разыграемся, кто будет первый лететь. Среднюю хочу. Среднюю? Да. Я третья? Получается, да. Так, подожди. Вытягиваем. Спасибо. Какой? Бля, нет, ну нет. Я второй. Нет, я не хочу быть первой. Я хочу, чтобы меня сняли. Даша, все, играй, сыграл. Я сама первая не хотела, но вы заставили меня. Сама судьба решила так. Они, короче, девочки заказали себе просто чизбургер, а я себе взял курицу в соусе сливочном с чесноком, вроде бы. Да? Вот. Вот так вот. Ну, чтоб наесться. Рис с макаронами, картошка фри, салат. Ну, слушайте, и вот разве в такую погоду нельзя позагорать, вы хотите сказать? Капец. Так, слушай, а может на пляж пойдем? А, нет, будет уже, наверное, темно. Загоришь в полете. Разделишься догола. Хорошо. Шторм. Ладно, это чуть-чуть опасно. Красиво, да? Чувак? Да, нормально. Короче, мы сейчас ждем. Смотрите. Это парапланы, мы должны на них где-то через полчаса прыгать. Это не парапланы. А как? Параглайдинг, даже не параплан. Параплан не такой. Да, параплан, наверное, как самолет. В общем, мы не знаем, на чем мы будем лететь с 4-метровой высоты. Всем 400 метровых. точно. Что вы скажете перед смертью? Здравствуйте. Это пилот, наверное. Добрый путь. Пипец. Просто пипец. Знаете, ребята, я не знаю, я это делаю ради контента или ради чего, но просто посмотрите, как здесь стрёмно. Мы отсюда будем туда лететь. Боже, как страшно. Okay, walk, policeman, huh? Walk. Yes, walk. Walk. Run now. Run now. It's okay? I can help you. So beautiful. And scary. Yeah. Uh-huh. See you. Bye bye. Bye-bye. My friend.
everybody, camera police. Yes. See you. Bye bye. Have a nice day. Фух, мы выжили. Охеренно. Реально классно. Это офигенно. Короче, я всем рекомендую реально на параплане поплавать. На параплане поплавать. На параплане полетать. Вот, девочки. Мы ждем, пока нам скинут видео и фотографии. Здесь вообще получается, короче, видите, табличка? Там написано, это стоит 40 евро, но нам типа сделали скидку 50%. И за $20 мы можем получить и фотографии, и видео с полета. Вот. Вот так. Вот мы уезжаем из Алании. Погода отличная, солнце. Кстати, говорил только что с мамой по телефону, и она меня прям так напрягла. Сказала, что я бабушка, написала сообщение, типа, собирай тревожный чемодан, вещи и узнай, где бункер. Ну, сейчас просто, насколько я знаю, накаленная обстановка между Украиной и Россией. И вот сейчас я, украинец и россияне, находимся на нейтральной территории в Турции. Каждый едет к себе домой. В общем, счастливо нам пути. Сейчас 11 часов дня. В Киев мы должны приземлиться в 5. И в Киеве как минимум до 10, по-моему, числа, 10 мая карантин. То есть еще 3 недели получается. Даже 4. В общем, дофига еще. Мы не знаем по приезду, надо ли нам сдавать тест. Вот. Мне кажется, да, и надо соблюдать карантин и тоже сидеть. Что еще хотел сказать? Рассказать смешную и одновременно грустную историю про то, как я сделал фотографию в Инстаграм голым, вот, и чем это обернулось. Такой, как финальная история. Короче, мы с девочками пошли на пляж, и я хотел сделать себе в Инстаграм фотографию с голым задом. Вот, и в общем, я разделался, фотографировался, и подошел мужчина, турок, который сидел с женой, насколько мы поняли, русской. И, скажем так, в очень грубой форме пригрозил утопить и оторвать кое-что. Вот, и, в общем, я никому не рекомендую фотографироваться голым на общественном пляже, вот, так как это все-таки мусульманская страна. Насколько я знаю, мне так Вероника сказала, что это мусульманская страна. Поэтому фотографируйтесь голыми в отеле. Вот. Блин, какое красивое море. Я на море не был 2 года. Стоп, я на море не был больше, чем... Я на море не был 4 года. А это за границей я не был 2 года. Вот. Это моя первая поездка, получается, за это время все. Смотрите, как красиво. Все, вот уже идем на тропу в самолет. С девочками сидим рядом. Блин, уезжать, конечно, вообще не хочется. Так. Thank you. Пожелайте хорошего пути, полета. Думаю, на этом я и закончу свой влог. Спасибо, кто посмотрел это. Вот и Украина. Ладно. Березки. Я захожу в туалет, мою руки. Здесь, в аэропорту, только что. И мне уборщица говорит: молодой человек. Я говорю: что? Уже эту историю 3-й раз рассказываю. Ладно, сделайте вид, просто едьте вперед. Я говорю: что? Она говорит: вы не видите зеркало? Я говорю: ну, вижу зеркало. Что? Она такая: не забрызгайте его. И она это с таким наездом говорит. Ох.
Короче, я прям как-то даже чуть не хочу на грустной ноте заканчивать влог, но, короче, очень, скажем так, контрастно выглядит это все. Хотя мы были всего в Турции, а не в Швейцарии. В общем, что скажу? Хочу пожелать себе в первую очередь и вам. Надо жить так и там, где мы будем счастливы. Поэтому все в наших руках. Всем спасибо, кто досмотрел это видео до конца. Пока. Скажите пока.